Не хватило, наверное, славы и Димы Забельченко, если быть объективным. А так, ну, мы выходили на игру, знали, что терять нечего. Хотелось, конечно, закурить турнир на мажорной ноте и выиграть игру против домашней команды. Всегда для меня лично, я думаю, для ребят тоже приятно играть при полном зале. Поэтому это как даже нам зал болел против нас, но дал нам какую-то необходимую энергию. И просто мы уже знали, что терять нечего. Мы, в общем, основные свои задачи выполнили на турнире. Хотели занять пятое место и выиграть игру. Мы сыграли уже, я не знаю, сколько игр, уже, наверное, больше десяти. Конечно, накопилась усталость, плюс, как Кирилл сказал, вы было два игрока, которые нам должны были нам помочь, потому что мы проиграли подбор, и выходил сегодня Артем, и он помогал, чем мог нам. И, конечно, концовки бедно проиграли, мы играли у них дома, и за счет того, что такая поддержка. Мы промазали много штрафных и из-за этого возникли у нас проблемы. В конце пятешко проиграли. Но только переполняет эмоции, потому что когда мы приехали сюда, мы, мы, мы только хотели выйти в следующий раунд. Ну, были такие только шансы. да. Но после этого у нас пошла игра и мы знали, что мы можем больше, и мы сделали это. Мы вышли на чемпионат мира, и я очень горжусь ребятами, как я и сказал в раздевалке. Поэтому всем спасибо и спасибо, кто нас поддерживал в Украине. Первым делом собираем сумки, едем в наши клубы, в расположение наших клубов. Даже домой нет времени поехать, обидно, конечно. Ну, такая наша работа баскетболиста. Честно говоря, не ожидал, не ожидал, но вот главный тренер взял меня в команду. Как я мало играл, но когда он меня выпускал, старался доказать, что я не зря здесь нахожусь. Каждую игру, каждую игру такое у меня вот чувство было, но не судьба. Там Все матчи были хорошие, но самый с Францией был хороший матч, сильный соперник, мы боролись и с Сербией тоже. Мы показали характер, выиграли, наверное, впервые в истории у сербов, что доказали, что мы ничем не хуже них. В Украине таких залов нету, но вот вышел, когда вышел, обо всем, обо всем забыл, вот, был сконцентрирован только на игре. А так, да, у них поддержка очень сильная, зал забитый, все поддерживают, орут. В принципе, но страшно не было. Старался, все. вся команда старалась, хотели выиграть, но что сделать. Надо вхалывать целый год, надо пахать, я не знаю, очень много надо работы сделать, чтобы попасть опять в состав и поехать на чемпионат мира.